Мы можем начинать. Я очень рада приветствовать участников проекта «Фабрика компетенций». То, что вы сейчас, да, скажем, находясь, обучаясь в 8-10 классах, уже сейчас задумываетесь о том, чем вы будете заниматься, так скажем, по жизни. Напомню, что этот проект у нас больше несет такую профориентационное направление, которое предоставляет вам такой немножко момент нестандартный. Напомню, что в рамках трека у нас есть 8 целенаправленных компетенций. Сегодня у нас такой день подключения в рамках онлайн-недели, когда мы говорим про точные науки, да, как раз-таки сейчас трек «Наука» представляет знакомство с экспертом, с которым некоторые из вас, да, кто пройдут отбор в качестве участия в онлайн, точнее в очном формате с 1 по 4 ноября, вы уже встретитесь в Уфе. Это Сергей Морозов, мой очень добрый и давний друг, коллега, эксперт-наставник сервиса Росмолодежь Гранты, других федеральных грантовых конкурсов, начальник отдела по молодежной политике технологического университета Санкт-Петербурга имени Бонч-Бруевича. Очень сложное название, я сократила его, Сереж. Но в любом случае это человек, при этом еще кандидат технических наук, который разбирается не только в науке, но и самое главное, что помогает студентам оформлять проектные инициативы, да еще и так, что они с первого раза выигрывают. Поэтому на самом деле, Сереж, мы очень рады, что ты присоединился к нам, согласился поучаствовать в нашем проекте. Я думаю, что сейчас я уже целенаправленно передам тебе слово, и ты расскажешь, какие сейчас тенденции есть для развития научных проектов молодежи, и, возможно, потому что, допустим, у меня есть понимание, что я точно наукой не буду заниматься, для меня она скучна. Возможно, ты сейчас разубедишь меня и ребят, которые к нам сегодня подключились. Поэтому передаю тебе слово. Спасибо большое, Эмилия. Безумно рад, спасибо за доверие, провести такую замечательную лекцию, урок, что же такое старт в современную науку и как от идеи двигаться вперед для того, чтобы в дальнейшем победить. Но победить не обязательно в конкурсе, победить в каких-то направлениях, победить в каких-то итогах, да, как таковых. Сегодня расскажу о некоторых подходах, веяниях, направлениях. И, наверное, девиз всего нашего урока, на мой взгляд, все же для меня, наверное, как человека с таким моторчиком иногда внутри, никогда не останавливаться на достигнутом, а всегда двигаться вперед. И всегда относиться к процессу, к тому, что ты делаешь, либо к тому, что ты хочешь узнать, понять, как это все устроено, все вокруг, как это устроено с научной, да, точки зрения, всегда использовать нотку творческого подхода, потому что, поверьте, без научно-технического творчества в нашем современном мире, к сожалению, а может быть, к счастью, никуда. Так, немножечко о себе, буквально капельку. Я, наверное, человек, который родился 31 декабря 1986 года, мне 36 лет. Да, я являюсь начальником отдела воспитательной работы в университете телекоммуникаций имени профессора Михаила Александровича Бонч-Бруевича. Защитил в свое время кандидатскую диссертацию по направлению большие данные, именно управление им, средства качества. Победил в конкурсе «Лидер 21 века», руководил программой «Глобальные вызовы» с точки зрения электротехники и программирования в Санкт-Петербургском молодежном кампусе инноваций молодежных. Но в целом никогда не останавливаюсь на достигнутом, двигаюсь вперед, потому что считаю, что движение – это жизнь, и по-другому никак. Сегодня я постараюсь вам дать больше неких практических моментов, практических советов, подходов с точки зрения научной составляющей и где же найти те самые необходимые ресурсы, да, для вас, чтобы ваши идеи, ваши познания двигались вперед, реализовывались и воплощались в жизнь.
Итак, ну что, содержание встречи, как же без этого? У нас с вами содержание встречи сегодня будет, в принципе, таким. Мы прежде всего с вами поговорим о внутренней установке, своей внутренней установке на достижение результата. Я вам дам некую общую информацию о федеральных проектах, где можно реализовывать свои идеи, пытаться их продвигать вперед. Немножко мы с вами, буквально чуть-чуть сегодня поговорим о проектной деятельности, как можно свои проекты воплощать в жизнь, ну и дам немножко методологии базы федеральной повестки. Очень страшные слова, но поверьте, я приглашаю вас в увлекательное научное путешествие. Итак, наверное, всегда абсолютно каждый из нас сталкивается с таким пониманием, как система мотивации, да, и в современной науке в том числе. Подумайте, обычно как? Мы говорим, давайте сделаем научное исследование. Первое ваше восприятие. Я не буду этого делать, мне это неинтересно. Возможно, да, такое тоже бывает. Кто-то из вас скажет, я не буду это делать, потому что не умею. Ну, у меня не получится. Зачем ставить какие-то эксперименты? Кто-то четко скажет, я не хочу этого делать. А кто-то ответит, как мне это сделать? Я не понимаю. Но я уверен, что большая часть из вас скажет, я попытаюсь. Кто-то точно скажет, я могу это сделать. Почти 100% в конце сделают это направление и в итоге получат результат. И в конце скажут, ребят, ну это же так просто. И современная наука, и научные постижения – это действительно еще увлекательно и интересно. И поверьте, для каждого из нас, в том числе, взрослые же тоже дети, просто они немножко больше, выше и крупнее. Для каждого из нас важен прежде всего результат. То, к чему мы придем после того, когда поставили тот или иной эксперимент, проверили ту или иную гипотезу и в целом начали заниматься своими первыми шагами в научной деятельности. Что хочется в данном случае отметить, что один человек может быть обязательно ключевым в команде. И каждое научное исследование, в том числе, будь то школьное научное исследование или исследование в великих лабораториях нашей большой необъятной Родины, поверьте, всегда очень важно подбирать себе команду для проведения данных стартов в том или ином направлении. Где же мы можем с вами найти ресурсы для того, чтобы воплотить свои первые движения в науке? Ну, прежде всего, существует замечательное движение первых, которое отдельно выделило направление «Первые в науке». Что же оно из себя представляет? Это различные научные акции, акции по популяризации научного подхода, да, как такового, по вовлечению вас, ребят, в этот замечательный мир науки и технологий. Но звучит красиво, картинка на слайде замечательная, первые в науке, пазл может собраться. Но давайте немножечко внутри себя подумаем, а как мы к этому можем прийти. Прежде всего, каждый из вас должен понять, а что же ему интересно. Просто для кого-то интересно изучать математические науки, ведь математика – это царица, да, всех наук как таковых. Кому-то интересно изучать химические процессы. Кто-то для себя поставил четкие установки на будущее, что они произведут нереально крутой эксперимент по физике и откроют, ну не знаю, там, 5-й закон Ньютона. Кто знает, но может быть это будет не 5-й закон Ньютона, а 5-й закон именно того человека, который произведет тот или иной эксперимент и докажет ту или иную гипотезу. Мой вам совет: при современном подходе к науке все-таки необходимо формировать команду единомышленников. Это как раз-таки могут быть ребята из вашего класса, да, ребята из вашей школы, параллели, может быть старшие ребята, может быть младшие. Как раз-таки те, кто объединен с вами такими же познаниями к научным исследованиям и получению научного результата.
Для того, чтобы все случилось очень хорошо, четко, правильно, безопасно, вам необходимо найти наставника, потому что в любом подходе необходимы некоторые советы, направления, да, поверьте, каждому из нас всегда полезно задать вопрос, если он сомневается, и очень приятно, когда ты получаешь на него четкий и развернутый ответ. И для этого в процесс поиска наставника, возможно, это будут ваши педагоги, да, по той или иной дисциплине, очень и очень важно. После этого мы с вами в целом формируем некое сообщество по интересам. И в каждой школе, возможно, будет создано или уже создано, да, некие научные общества. Они могут быть по определенным предметам, по химии, по биологии, по физике, по математике, не знаю, по экологии или астрономии, а может быть и географии в том числе, где вы уже объединяетесь и формируете ту команду, которая вам необходима. Делитесь результатами своих экспериментов, своих научных познаний, своими идеями для того, чтобы воплощать это в жизнь. Ну и прежде всего, мне кажется, главное всегда стремиться к четкому результату после постановки того или иного опыта, проверки той или иной гипотезы. Что такое опыт и что такое гипотеза, мне кажется, что вам четко могут объяснить на уроках. Но после уроков все-таки хочется их проверять, а это уже первые шаги в современную науку. С точки зрения трека «Наука в рамках движения первых», это очень хороший ресурс, на мой взгляд, как теоретически, так и практически, где ребята в открытой сети ВКонтакте делятся своими результатами своих экспериментов, а ведущие эксперты в той или иной области могут прокомментировать, да, данные результаты, могут подсказать, как их развивать дальше, и в том числе привлекать в реализации своего сообщества. Поверьте, это очень и очень важно, полезно, ну а самое главное, практично как таково. Ну что, готовы двигаться дальше? Я думаю, что в целом готов каждый из вас. Если же вы в будущем уже выбрали для себя некоторые направления и хотите развиваться в научной деятельности уже со школьной скамьи, есть замечательные ресурсы, а именно различные программы в образовательном центре Sirius. Опять же, в этот центр может попасть абсолютно каждый из вас, буквально заполнив заявку, зайти на сайт образовательного центра sochi-sirius.ru, зайти в раздел обучения, выбрать направление наука и четко прочитать все те документы, все те направления и образовательные программы, которые реализовываются в данном федеральном образовательном центре совершенно бесплатно. Но для того, чтобы попасть на данную площадку, предложите свою идею. Из, на мой взгляд, одной из самых ключевых навыков абсолютно любого ученого, любого специалиста. Дорогие друзья, со школьной скамьи читайте те документы, которые четко прописаны на тех или иных ресурсах. Чем полезен при старте в современную науку образовательный центр Sirius? Это теми замечательными направлениями и программами, которыми он наполнен. Весь календарь образовательных программ по направлению наука представлен на сайте, и на 2023 год еще до декабря там есть и образовательные программы по химии, по генетическим технологиям, по информатике, по биологии и так далее. Даже агробиология и генетика растений представлены в профильных сменах. Чем это интересно? Это интересно тем, что вы можете свои инициативы, свои идеи по тому направлению, с которым вы уже взаимодействуете и вам интересно в душе, реализовать с помощью определенных наставников, квалифицированных наставников по выбранной области знаний, пройдя определенный отбор, как раз-таки вы можете реализовать те или иные эксперименты, поставить, получить тот или иной результат уже на федеральной площадке.
Но обязательно хотелось бы, чтобы эти идеи вы предлагали, да, заполняли определенные анкеты. Я думаю, что у вас все получится, ведь образовательный центр «Сириус» – это тоже одна из современных площадок для научной деятельности школьников. Как раз-таки старт в науку можно начинать именно оттуда. Критерии отбора на данные программы современных направлений в открытом доступе. Собственно, вы можете их прочитать, скачать. Ребята могут принимать в возрасте от 10 до 17 лет в данных программах. Это очень важная и доступная абсолютно для всех история. Собственно, также на этом сайте представлен и полностью алгоритм отбора школьников на профильные образовательные программы. Опять же, старт в науку всегда начинается с идеи, с знаний, да, в том числе и с практических тех или иных постановок. Но для того, чтобы старт в современную науку был для каждого из вас результативен, для того, чтобы вы получали тот или иной результат, необходима всегда некая, помимо идеи, некая площадка, ресурсная площадка. Что же это может быть? Где ее можно взять? Прежде всего, для каждого из вас это, наверное, школа. Это те лаборатории, это те замечательные классы, в которых вы обучаетесь. Да, это первая фундаментальная площадка. Но помимо этой площадки вы можете использовать также уровни взаимодействия с университетами, колледжами и предприятиями. Если буквально вы откроете поисковую систему и запросите в том же Яндекс.Поисковике, а где же происходят научно-практические конференции, либо различные программы, ну, вот как вариант, у меня на слайде представлено два направления. Это научно-практическая конференция «Фестиваль науки. Дорога в политех», либо 11-я Всероссийская научно-инновационная конференция школьников «Открой в себе ученого», которые непосредственно проходят ежегодно, являются ежегодной, да, как таковой программой. И чем это интересно может быть для вас? Когда у вас родилась идея, вы объединились с командой, провели, возможно, какой-то уже первый результат. Вы можете представить этот результат следующим экспертам в рамках таких вот научно-практических конференций, поделиться своими знаниями, своими итогами с ребятами из других сообществ, возможно, где-то объединиться по одному из направлений вас интересующих и интересующих непосредственно экспертов и прийти к, на мой взгляд, более такому прорывному результату в будущем, в том числе. Ну а в будущем, чем это вам может быть еще дополнительно полезным? Продолжать свои шаги в науку, в том числе используя и ресурсы университетов, колледжей или предприятий. Чему я сейчас останавливаюсь на данном вопросе? Потому что каждый год количество конференций, количество интерактивных площадок, количество ресурсов и точек взаимодействия становится все больше. Университеты готовы делиться с вами площадками для исследований. Они готовы вам предоставлять дополнительных наставников из числа студентов старших курсов. Знаете, такой процесс обмена опытом равный равному, когда ребята, обучаясь на первом или втором курсе, уже знают немножко чуть-чуть побольше в физике или, может быть, в математике или в химии, в биологии, и могут вам помочь разобраться в том или ином вопросе и вместе с вами прийти к ожидаемому результату и старту в современной науке. Возможно, это будут и генетические технологии, а может быть, это будет и биотехнологии. Все зависит только от того профиля, от того направления, которое прежде всего интересно вам. Что хочется прежде всего донести? Ребят, наука – это порыв души. И вход в современную науку есть абсолютно во всех источниках, в каждом университете, в каждой школе. Да, уже первые шаги в науку проходят в детском саду. Пускай на маленькими такими шажочками, но также такие конференции по обмену опытом между разными детскими садами происходят у нас в Российской Федерации. Имейте это в виду, такие истории также бывают.
на чем еще хочется остановиться? Какие есть еще ресурсы? К примеру, взаимодействие с предприятиями. Почти в каждом регионе существуют социально ответственные предприятия, ну почти все, которые реализовывают дополнительные фестивали по популяризации научного подхода, практического подхода, да, школьников к будущей профессии. И опять же, в рамках таких вот профориентационных фестивалей с участием предприятий можно законнектиться, как я говорю, да, получить дополнительные ресурсы, в том числе экспертные и лабораторные, а где-то просто человеческую подсказку, как произвести тот или иной эксперимент и к какому результату можно прийти. Например, агенты безопасности – это пример компании «Фосагро», которая проводит данный фестиваль в Вологде и в Череповце. Для ребят основной историей данного фестиваля – это изучение безопасности систем. Да, как кибербезопасности, так и непосредственно абсолютно в разных направлениях. Где ребята, школьники проводят определенные эксперименты, пишут определенные задания, решают их, решают кейсы от предприятий, получают определенные результаты. И непосредственно делятся данными результатами с профильными экспертами, получают ответы, комментарии и таким вот образом продвигаются вперед со своими знаниями. Очень интересная история, потому что в рамках конкретно таких фестивалей рождаются новые команды. К примеру, в рамках определенных вот таких вот направлений было рождено 2 дополнительные конференции для школьников в Череповце по обмену знаниями и продвижению, да, различных кейс-чемпионатов в научном, да, такие научные бои, как я говорю, среди ребят и школьников. По постановке первого эксперимента, по разработке алгоритма, да, первого эксперимента, в том числе по возрастам. Потому что, согласитесь, для кого-то наука, я не знаю, там, в 1 классе вырастить первое растение, ну, не знаю, посадить огурцы, как вариант, да, изучить процесс выращивания, да, от посадки семени до уже непосредственно готовых плодов. Я в свое время, будучи школьником, участвовал в различных олимпиадах и конкурсах по биологии и химии. Как вариант, ну не знаю, моя первая научная работа состояла буквально из анализа, как разные сорта картофеля приносят, скажем так, плодоносят, да, после определенного лета, температурного режима и четких установок. Было очень интересно изучать разные сорта, получать некую входную информацию, где было посажено 1 килограмм картофеля одного сорта, 1 килограмм картофеля другого сорта, прошло лето, из какой же мы получили результат. Как мы сравнили, какие факторы на это влияли: солнце, полив, удобрения. Все делали в абсолютно одинаковых условиях, да, нигде не выделяли дополнительные моменты. Поверьте, было очень интересно гипотезы, которые выдвинули в начале, доказать. С каждым годом мои научные, скажем так, пристрастия менялись. С картофелями разбирался, наверное, с 5 по 7 класс. После этого мне было больше интересно разбираться с химическими процессами, различные уже получения различных других окислителей, да, в том числе вместе со своими наставниками в школе мы разрабатывали, да, данные процессы. Ну а с 11 класса мне было интересно с точки зрения развития кибербезопасности, IT-технологий. Но что хочу отметить,
рвение к науке, да, такая вот тяга к анализу различных процессов и с творческим подходом, даже при разработке логотипа эксперимента, наверное, придает некую жизнь, некое стремление не останавливаться, даже если эксперимент не удался, двигаться вперед, а главное задавать вопросы своему наставнику, своим наставникам, да, даже по различным направлениям, а что же пошло не так? Подскажите, а давайте разберемся вместе. Имейте в виду, такая вот история тоже очень и очень важна. Возвращаясь к предприятиям, внимательно изучите, а какие же предприятия в вашем регионе проводят те или иные направления для школьников, да, те или иные мероприятия, возможно, какие-то исследования в том числе, а может быть, открывают дополнительные конкурсы. Сейчас эта история крайне важна, как в технических направлениях научных, да, составляющих, так и более таких вот теоретических, фундаментальных познаниях. Отдельной, наверное, строкой необходимо выделить Национально-технологическую олимпиаду, которая для постановки будущих ученых в той или иной области крайне важна. Как раз-таки участвуя в НТО, да, как мы говорим, мы с вами формируем те компетенции, современные компетенции, которые необходимы абсолютно каждому ребенку. Это работа в команде, и это настроенность на результат, это быть лучшим в том или ином направлении. Это вопрос первичной пробы, да, своих знаний и командного соревнования. Очень важная история, полезная, необходимая, да, в том числе. И как раз-таки прокачивая свои навыки по различным профилям в рамках НТО, вы уже формируете для себя некую платформу будущих знаний, исследований и продвижений вперед. Возможно, для кого-то тот или иной кейс, который вы будете решать в рамках НТО, ляжет в основу вашей будущей диссертации. Ну, начнете вы, конечно же, с курсовой работы, потом это может перейти в диплом, ну, а, как говорится, дальше больше. Также, опять же, одно из направлений, к примеру, университет ИТМО неоднократно проводит различные конференции молодых профессионалов, с которыми вы можете взаимодействовать и в том числе подавать свои заявки, результаты своих исследований и двигаться вперед. Что же, на что хочется отдельно обратить внимание в рамках нашей с вами встречи. Прежде всего, если вы уже поставили некий эксперимент, если же вы хотите поделиться с ним в рамках того или иного мероприятия, процесса, либо организовать данный проект самостоятельно, внимательно изучайте конкурсную документацию к тому или иному мероприятию или проекту. Хочется всегда понимать, вернее знать, чтобы каждый из вас понимал собственные ресурсы, которым он обладает. Ресурсные, командные, методические, организационные. Ведь для каждого, для кого-то ресурс – это мобильный телефон, для кого-то ресурс – это ручка. Но мы иногда забываем о человеческих ресурсах, которые рядом с нами, возле нас. Да, о тех помещениях, в том числе, которые мы используем, о лабораториях, о тех партнерах, которые нам помогают советом, делом и иногда дополнительным оборудованием. Имейте в виду это. Что хочется отдельно вам сказать и не останавливаться. Друзья, не бойтесь никогда задавать вопросы, потому что лучше 2 минуты побыть глупцом, чем не найти ответ на свой вопрос. Это всегда очень важно. Задавайте вопросы своим наставникам, учителям, организаторам тех или иных мероприятий. Действительно, история очень полезная, а самое главное, снимает напряженность абсолютно в различных ситуациях и быстрее приводит к тому или иному мероприятию, результату, да, в будущем.
Есть различные направления, да, с точки зрения, есть различные подходы, с точки зрения произведения первого эксперимента, научного эксперимента, но иногда для привлечения ребят в свою команду, для поиска единомышленников, да, в том числе для старта и популяризации современных направлений в науке, хочется использовать более интересные подходы, да, проводить более интересные мероприятия, да, в том числе, чтобы поделиться своими знаниями и результатами. И в данном случае я вам всегда советую при разработке тех или иных проектов в будущем для описания результатов, а может быть подтверждения для сбора статистики, использовать энциклопедию современных форматов. Да, это история открытая, которая вам может помочь упаковать ваш проект, который вы непосредственно в будущем, может быть, будете разрабатывать по популяризации ваших знаний в некую такую вот правильную историю. Я смотрю общий чат, здесь написано, запись видео будет. Да, запись видео будет, но, видимо, немножко чуть-чуть попозже. Отдельное направление, на которых стоит обращать внимание, это треки движения первых. Мы говорили уже сейчас о направлении наука, да, в том числе в начале, где вы можете обмениваться опытом, предлагать свои активности, да, те или иные, но и в том числе на сайте «Да будет в движении» можете посмотреть те общие акции, которые проходят по всей стране, присоединиться к ним и делиться своими результатами. Также в рамках движения первых формируются различные грантовые поддержки, как юридических, так и физических лиц, где вы, оформляя свой замечательный проект, возможно, будущих исследований, либо по сбору команды, либо для подтверждения той или иной гипотезы, можете еще получить дополнительные ресурсы, как финансовые, да, в том числе для того, чтобы все четко реализовать. Это как раз-таки тот момент, когда вы можете использовать различные меры поддержки для реализации своей инициативы в будущем. Где можно еще найти площадки для обмена опытом? Если вы те ребята, которые в данный момент находятся в возрасте от 14 до 17 лет, вы можете использовать замечательную платформу «Россия – страна возможностей», в рамках которой представлены все, скажем так, современные треки по взаимодействию, различные федеральные конкурсы, где вы можете представить свои результаты, ну и в том числе поделиться ими, а может быть вдохновиться результатами других ребят и настроиться на что-то более интересное в будущем. Проекты абсолютно все в открытом доступе, но я думаю, что самый для вас один из самых важных проектов – это проект «Большая перемена», в рамках которой вы можете также представлять научные проекты, да, двигаться с ними, продвигаться, показывать их, реализовывать, собирать команду и защищать, и тем самым двигаться вперед и быть успешными. Имейте в виду, это как раз-таки, опять же, хорошая стартовая площадка, не только профориентационная с точки зрения выбора будущей профессии, с точки зрения реализации своих лидерских командных навыков, ну и, наверное, поисков ответов на многие вопросы. Так что большая перемена – это всегда время, ну, не только твоих, наверное, общих наших возможностей. На что хочется отдельно обратить внимание, где можно свои результаты, в том числе различных научных, да, подходов популяризировать. Есть замечательный конкурс, российский конкурс «Моя страна, моя Россия». И в рамках данного конкурса как раз-таки буквально недавно была создана отдельная номинация «Сказки детей о науке». Специальная номинация 2023 года для детей до 13 лет. Опять же, здесь могли быть представлены различные абсолютно истории и рисунки, аппликации, и тексты.
для того, чтобы вовлекать ребят в науку, когда вы делитесь своими первыми, да, там, впечатлениями, возможно, обрамляете там некую сказку в комиксы, я не знаю, в какие-то эссе, и можете также подать данную свою работу на конкурс, тем самым победить, поделиться своими интересными мыслями и результатами. Имейте в виду, история очень интересная и четкая, так как в конкурсе «Моя страна, моя Россия» более 15 номинаций, и с каждым годом специальных номинаций становится все больше. Что хочется прежде всего, дорогие друзья, сказать. Наука всегда направлена на создание некого результата. Результат может меняться от каждого подхода, от каждого объединения, от каждого эксперимента. Это хорошо, это правильная история. А вот какой он будет, этот результат, зависит только от вас. А в целом, что хочется вас настроить? Совершенно точно в будущем ряд результатов вы сможете представить в рамках ваших проектов. Чем это может вам помочь? Мы помним, что в рамках 9 классов и 11 классов в каждой школе ребята защищают индивидуальные либо групповые проекты. И как раз-таки одно из направлений научного, да, проектирования, мне кажется, вполне сейчас крайне интересно и достаточно продуктивно. Когда мы с вами в целом формируем проектную, да, инициативу, проект, да, как таковой, об этом мы с вами поговорим уже, наверное, в ноябре, когда встретимся на очном этапе. Мы с вами обсудим и вопросы актуальности, да, тех или иных научных исследований, вопросы проблематики как таковых, а почему мы пришли к этому, да, вопросы некой гипотезы, почему тот или иной результат нам очень важен. Но и что хочется, прежде всего, на чем хочется остановиться. В рамках нашего с вами взаимодействия существует достаточно большое количество различных грантовых историй, как гранты первых, так и гранты Академии Росмолодежь, в том числе, где вы можете обрамить свой проект, да, и получить на него дополнительную ресурсную поддержку. У нас буквально время подходит к концу, где вы можете найти также единомышленников, да, для развития своей проектной инициативы, для развития своего научного подхода эксперимента существует достаточно большое количество площадок. И в том числе, кстати, платформа для добрых дел, на мой взгляд, наука в школе, это все-таки тоже некое направление добрых дел. На Добро.ру вы можете подать заявку, в том числе выделить определенные треки и найти ребят-единомышленников, которые в качестве волонтеров вам помогут реализовать то или иное направление. Когда вы станете немножко постарше и будете уже в 11 классе, вы сможете участвовать в том числе со своим проектом и по научной составляющей в том числе в замечательном всероссийском конкурсе «Твой ход». А «Твой ход», ну, это, наверное, та площадка по взаимодействию, где каждый из вас может не только найти единомышленников, но и реализовать себя. Дорогие друзья, ну, у нас с вами сейчас направление подходит к концу, но что мы должны четко понимать? Каждый из вас, я надеюсь, что очень внимательно прочитал положение и обратил внимание на пункт 6.4. И по итогам реализации первого этапа участникам каждой образовательной программы необходимо будет записать видеовизитку, которая будет презентоваться проектная инициатива, да, по одному из направлений проекта «Фабрика компетенций». В данном случае, видимо, по направлению наука, потому что сейчас мы с вами говорим о современной науке, современных подходах. Видеовизитка должна представлять себя видеоролик. Продолжительность этого видеоролика до 2 минут, не более. И должна непосредственно отображать наиболее значимые аспекты проектной инициативы.
актуальность, востребованность. Не забывайте, друзья, про цели и задачи, про целевую аудиторию, на которую направлен проект, ожидаемый социальный эффект. То есть вся эта история должна быть четко проанализирована, прописана не общими словами, а конкретикой. Это маленькая подсказка. Технические требования к видеовизитке, они представлены также в положении. Я лишь напомню. Разрешение видео должно быть не менее 1920 на 1080 пикселей, горизонтальная съемка не менее 25 кадров в секунду, пропорции видео также 16 к 9, формат видео может быть в MPEG 4 или в MOV. Не менее 80% времени видеовизитки участник должен находиться в кадре. То есть история с презентацией не прокатит. Вы рассказываете о своей проектной инициативе, непосредственно вы ее представляете. Видеовизитка должна иметь заставку, содержащую название, сведения об участнике, а именно ФИО, школу, населенный пункт, наименование проектной инициативы. По итогам рассмотрения видеовизиток экспертным советом будет осуществлен отбор участников третьего этапа, который реализуется в очном формате на базе Акмулинского университета в период с 1 по 4 ноября 2004 года и будет включать в себя образовательную лекционно-практическую программу с участием профильных экспертов. Помним, дорогие друзья, что видеовизитку необходимо разместить на любом ресурсе, да, и предоставить срок до 24 октября 2023 года. Ссылку для доступа экспертам на почту, которая указана на экране, с пометкой в теме письма направление, которое вы выбираете, ну, видимо, наука, ваше ФИО, школа и населенный пункт. Дорогие друзья, будьте внимательны абсолютно каждой мелочи. Никогда не останавливайтесь на достигнутом и всегда двигайтесь вперед. Ведь современная наука только на связи с будущим. Спасибо за внимание. Сереж, спасибо большое. Я тоже параллельно слушала как раз-таки. И по поводу видеовизитки тоже здесь немножко момент прокомментирую. На самом деле положение, которое сейчас зачитывал и давал легкие лайфхаки, как пройти в очный тур, да, как раз-таки, Сережа сейчас озвучил. И у вас в каждой школе, у заместителей директоров по воспитательной работе, либо у организаторов, которые, в принципе, вас направили, предоставили вам ссылки для участия в нашем проекте, у них есть полностью это положение, они помогут вам составить. Единственное, что скажу, у меня есть на самом деле несколько вопросов, да, касаемо сегодняшней нашей встречи. Я думаю, что ребята сейчас в чате тоже могут задавать эти вопросы. Но, Сергей, можешь, пожалуйста, прокомментировать, может быть, есть пример прикольных проектов, которые у тебя студенты реализовывали в направлении науки, либо, может быть, какие-то ты видел, когда оценивал в этом году, в прошлых годах на грантовых площадках. Пока ты думаешь сейчас, собираешь примеры, я расскажу. Буквально недавно со стороны Акмулинского университета мы были на презентации акселератора технологических проектов, да, как раз-таки наука, технология, это тоже сюда относится. И там ребята презентовали проект, на который они смогли привлечь 1 миллион рублей венчурных инвестиций. Немножко скажу, венчурные инвестиции – это тот момент, когда инвесторы в вас вкладывают деньги, точнее, в разработку вашего продукта, выводят его на рынок, и в случае, если вы, так скажем, прогорите, либо идея не сработает, то вы эти деньги обратно не возвращаете, поэтому это и называется венчурные инвестиции, то есть они в вас вкидываются. Пример такого проекта, который был поддержан в свое время венчурными инвестициями, например, является Яндекс. В 2001 году, да, там несколько инвесторов собрались, и они вложились в Яндекс как в цифровой, так скажем, сервис, который только-только начинал собираться. И вот вам пример того, как проект взлетел, и сейчас это практически основной сервис наш цифровой для россиян, без которого мы практически не представляем своей жизни. Яндекс.Карты, Яндекс.Музыка, у кого там Яндекс.Еда, доставка, афиша и прочее, прочее. И, соответственно, в рамках этого акселератора ребята представляли проект, где они увидели проблему, что, допустим, жители частных домов,
постоянно сталкиваются с тем, что нужно убирать, чистить дорожки, да, которые ведут к их домам. Да, но это те, кто как раз-таки живут в частном секторе, они поймут. И они придумали решение в виде создания плитки, которая будет подогреваться. Это абсолютно не какое-то новое решение, да, это давно уже на самом деле придумали. Их уникальность заключалась в том, что они поменяли источник энергии. То есть они, если кто-то в физике разбирается, они добавили пьезоэффект, то есть они не за счет электричества подогревалась эта плитка. Я сейчас, возможно, что-то скажу, судя по твоей улыбке, Сергей, какую-то чепушню, как говорится, потому что у меня нет технологического образования, у меня гуманитарное, но я все равно стараюсь, и я не теряю надежды, что у меня это получится. И они, получается, разработали пьезоэффект, то есть они разработали элемент питания, который позволил бы более там, оптимально подогревать эту плитку, и, так скажем, в дальнейшем эта структура у них вышла на рынок, и они сейчас начали как раз-таки зарабатывать. Вот, например, у меня буквально на прошлой неделе была презентация проекта, пример того, как у студентов это уже получилось. Можешь ли ты здесь тоже момент прокомментировать, чтобы ребята понимали, когда они будут, прежде чем, да, скажем, выбирать какой-то ведущий профиль, напомню, у нас 8 треков, чтобы они понимали, какого формата могут презентовать проекты. Да, то есть именно в этой видеовизитке. Понятно, что есть определенные критерии, по которым будут выбираться эти визитки, и вот как раз-таки там, может быть, по данному треку со всей республики там будет 15-17 человек, которые как раз-таки смогут продать себя, смогут продать свой живой интерес в развитии, что уважаемые эксперты, вот прям именно я заинтересован, у меня есть вот такая-то идея, и вот я прям сплю и вижу, когда я смогу не только с Сергеем Морозовым пообщаться, который в свое время уже продвинул не один десяток таких студенческих и молодежных проектов и поддержал, да, на своем уровне, а еще у нас есть 7 остальных экспертов, с которыми вы тоже будете общаться в формате панельной дискуссии. На самом деле, те эксперты, которые у нас соберутся с 1 по 4 ноября в Уфе, я скажу так, республика еще, как бы это ни казалось сейчас банальным, на самом деле, республика еще ни разу не встречала на одной площадке одновременно таких мастодонтов-профессионалов, потому что те, кто вчера у нас был на подключении, вы видели, что у нас и будет там Оксана Яковлева, Канарская, которая является продюсером ТНТ, будет еще Надежда Морозова, это не жена Сергея, просто одна фамилия, которая работает на СТС, директора всероссийских форумов. И вот это как раз-таки момент. Вот, Сереж, можешь, да, я сейчас немножко, так скажем, продаю очный этап, чтобы ребята понимали, что там будет, да, над чем они будут работать. Какой пример у тебя есть? Смотрите, история, в принципе, две, наверное, истории приведу с точки зрения научных проектов, которые ребята реализовывали самостоятельно в школах. Это первая история. И вторая, когда самостоятельно с помощью университета, да, с наставниками из числа студентов старших курсов. Первая история, наверное, самая банальная. Я не зря вам привел пример про картошку. Ребята сделали в школе умную теплицу. На самом деле история с умными теплицами, она не нова, от слова совсем. Но самое интересное, что каждый раз ребята ее дорабатывают. Ребята сделали систему с точки зрения датчиков полива, собственно, разработали полностью систему, когда определенные датчики проверяют уровень жидкости в почве, да, с помощью определенных алгоритмов, да, и межпредметных взаимодействий. И когда почва высыхает, и, если не ошибаюсь, они выращивали томаты. Томаты в Питере, вы представляете, Карл, это отдельная история. Соответственно, когда почва была достаточно сухая, соответственно, срабатывала система дополнительного полива. В чем здесь плюс? Здесь плюс некоторой автоматизации, ну, наверное, это более, да, такой вот практический момент. С точки зрения научного момента, опять же, они сравнивали систему
выращивание томатов в теплице, в обычной, в огороде, как говорится, за городом, и систему выращивания томатов в условиях лаборатории, да, где все полностью четко расписано, на определенные алгоритмы подавали систему водоснабжения, дополнительные световые источники, так что вот такого плана проект был очень интересен. Это некий проект такого индивидуального подхода. Да, в целом. То есть это проект индивидуального подхода, но, опять же, это некая разработка технологических решений. Второй проект, который, опять же, очень понравился, он кардинально отличался, на мой взгляд, от данных умных теплиц. Это история, связанная с проведением кейс-чемпионатов по научному подходу, по доказательству научных гипотез, где ребята разделились на 4 направления, да, в том числе. Одно из них было, естественно, научное, там, техническое, гуманитарное. Эксперты представляли ряд кейсов, да, научной составляющей по доказательству тех или иных ребят, вернее, тех или иных гипотез. И ребята в течение 2 дней собирались, могли пользоваться абсолютно любой литературой, источником информации, доказывали решение, сформировали решение тех или иных научных кейсов, да, доказательства производили тех или иных гипотез. Почему я именно 2 проекта таких вообще кардинально разных привел в итоге? Первый проект, он практический, когда мы показываем конкретный результат, когда мы его разрабатываем и в дальнейшем можем либо продвигать в дальнейшем, ну, изучать, да, различные процессы запуска, либо уже формировать некий стартап. Почему говорю сейчас о стартапе? Потому что ребята, выходя из школы, приходя в университет, могут скоро, я думаю, почти все университеты перейдут такую историю, чтобы каждая дипломная работа представляла собой стартап. Даже программа есть такая, стартап как диплом. Да, чтобы ребята доказывали свои научные постановки, могли в дальнейшем ее продвигать, изучать далее и реализовывать в жизни то, что они придумали. Вторая же история с точки зрения популяризации науки, где ребята, объединяясь в команды, да, в том числе формировали решение определенных кейсов с точки зрения научных подходов. Очень важно, у них даже был отдельный день постановка самых простейших экспериментов. Сложность большая, но это некий массовый подход, когда мы делимся своими знаниями, когда мы можем поделиться, что наука – это круто, да, гипотеза это верна или не верна, потому что в рамках хакатона, собственно, реализовали и доказали то или иное высказывание. Это история о популяризации. И такие проекты тоже имеют право на жизнь, они очень интересны, когда мы, можем взаимодействовать друг с другом, познакомиться друг с другом и найти себе наставников и единомышленников. Ну вот, наверное, как-то так. Эмилия? Да, спасибо большое, что сейчас, так скажем, развернул, раскрутил, да, то есть как раз-таки вот именно понятие, то есть мы раскрыли сейчас такую коробочку чуть-чуть представления о науке, но я думаю, что в любом случае у нас будет еще возможность коммуникации с ребятами. Я как раз-таки сейчас в чате написала, озвучила, что на самом деле, ребята, у вас в каждой школе есть представители, кураторы нашего проекта, которые с нами на связи. Вы можете элементарно через них задавать вопросы либо к экспертам данного трека и, в принципе, нашего проекта, либо вопросы касаемо съемки, да, так скажем, видеовизитки. Как раз-таки вместе со взрослым прочитайте это положение, понимая, что сейчас, так как вы обучаетесь в 8-10 классах, возможно, нет такого супер-пупер навыка читать правильно официальные документы, но к этому надо, да, скажем, стремиться. В любом случае, взрослые вам помогут, которые есть в вашей школе. Поэтому я искренне вас благодарю то, что вы с нами остаетесь на связи. Будем ждать ваших, так скажем, идей, проектов и так далее, потому что, правда, то, что будет проходить в Уфе с 1 по 4 ноября, это очень классная возможность вам сейчас уже в возрасте там 14-15 лет с такими людьми пообщаться. Вот мне, допустим, 28 лет, и мне, вот видите, вы гораздо раньше соприкасаетесь с этими людьми, чем я. То есть вы
уже круче нас, потому что вы эти знания получаете в более молодом возрасте, у вас на старте есть как раз-таки возможность развить эти навыки, возможно, стать классным представителем точных либо естественных там наук и так далее. Поэтому всех обнимаю. Сергей, еще раз большая благодарность, что ты присоединился к нам, уделил время. Поэтому будем на связи. Всем хорошего дня. Спасибо. Пока-пока.